четверг, 28 августа, несколько сотен человек пикетировали здание Министерства обороны Украины. Активисты требовали оказать поддержку военным, находящимся в зоне проведения антитеррористической операции на востоке страны. В частности, перебросить им тяжелую военную технику, а также вывести из окружения батальоны. стоят за Украину, они стоят за нас, они стоят за жен, за детей, за всех. А получается так, что Украине они не нужны. Сами не могут, сами трусят, пускай дадут технику тем людям, которые не боятся идти забрать своих земляков. Если решили истребить этих всех пацанов, так и скажите, решили сдать страну, так и скажите людям. Хватит уже рассказывать сказки, а если хотите сохранить лицо Путину, за счет смертей наших мужей не получится. Пикетчики также требовали отправить в отставку действующего министра обороны Валерия Гелитея. К митингующим вышел представитель генштаба, после чего была сформирована инициативная группа, состоящая исключительно из женщин, которую провели к командованию для переговоров. Далі ми сформуємо представник родин оточених, групу, яка спокійно зайде в Міністерство оборони і отримає більш детальну інформацію. Якщо ми зараз будемо один одного перекритувати, нічого не вийде. Давайте послухаємо до кінця генерал-полковника наших збройних сил, передамо інформацію тим, хто не чути, і будемо діяти далі. Спокійно всі!